Добрый день всем. Сегодня в Соединенных Штатах такое грандиозное и важное крупное событие. Сегодня начинается, стартует конкурс Miss United States. Я приглашена на этот конкурс, и мы приехали сейчас немножко пораньше. Это будет происходить все в одном из грандиозных, из больших резортов Омни. Этот резорт специально предназначен для проведения такого типа крупных мероприятий. Здесь несколько больших залов. И я сегодня постараюсь снять некоторые моменты в зале, когда будет проходить этот конкурс. Я впервые в своей жизни являюсь гостем на таком грандиозном мероприятии. Я буду надеяться, что этот конкурс пройдет очень интересно. Сразу хочу принести извинения, потому что съемка, может быть, будет не совсем качественная. Я постараюсь что-то максимально, какие-то моменты конкурса обязательно снять и показать вам, как это все происходит на самом деле. Да. Конкурс будет проходить 3 дня. Сегодня на конкурсе будут представлены платья, символизирующие штат. Завтра будут представлены купальники и вечерние платья. А послезавтра будет финальный день, где будет выбрана победительница этого конкурса. Я, конечно, в предвкушении этого конкурса и очень счастлива, что я оказалась здесь. Маленький зайчик тоже, видимо, прискакал на конкурс. Она у нас прошла как можно ближе к финалу. Красоточка наша русскоговорящая девочка. Soars as high as it dives. This is your Mrs. Louisiana
Massachusetts. Say hello to Elizabeth Barlow, representative of Maryland. Say hello to Heather Johnson. Heather represents the first snowfall of the season, which she tells us brings peace, joy, crystallized snowflakes, and all those beautiful snow angels. Thank you, Heather. This is Minnesota. Mississippi. Say hello to Marissa Farr. New Jersey. Jeanette Hatsu, did you know that New Jersey has over 525 diners, more than any other state or country? New York. Got it? Say hello to Ann Pennington, representing one of the most iconic movies of all time, Breakfast at Tiffany's. Her costume captures the vibrant energy of Manhattan. Thank you, Mrs. New York. North Carolina. Say hello to Phaedra Pistone. As a breast cancer survivor, Phaedra is representing Ashley Twist. Ashley's costume unites the beauty of the state black swallowtail butterfly with the rich Native American roots. This is your Mrs. Oklahoma, Ashley Twist. Thank you, Ashley. Oregon. Say hello to Jared Stasny. Jared is the goddess of wine. Invites you to visit one of Oregon's 702 wineries. Thank you, Mrs. Oregon. Pennsylvania. Sherry Jenkins is representing the birthplace of the Declaration of Independence and America's revolutionary history. This is your Mrs. South Carolina, Beatrice Grill. Tennessee. Good old Rocky Top is the state song and can be read blowing down the back of this dress. Virginia. Say hello to Gretchen Mellard. As a Navy wife, Gretchen shows her patriotism dressed as our first president, George Washington. This is your Mrs. Virginia, Gretchen Mellard. Washington. Julie Linegate. Seattle has 147 miles of fresh water and 53 miles of seawater. And the Pier 52 and I think they are just amazing. Come on, clap for them all. You guys are awesome. They have worked so hard this week. They have been here since Monday. Let's hear it for all of our ladies. Ashley, let's hear it one more time for Ashley Shredding. You're ready to visit the United States. Now's the time. Get your pictures. No flash photography. Make sure you get your pictures. Красивое платье, оно перемещается на специальном постаменте. Весит 60 фунтов или приблизительно 30 килограмм веса. Вот сама Катя. После выступления. Катюша, сколько весит твое платье? 50 фунтов. И сколько времени ты его готовила? Вот эти перья наклеивала? Вообще, в общей сложности? Несколько месяцев. Несколько месяцев. Готовила, до этого еще продумывала. А сколько ты вообще на конкурс привезла с собой платье? Расскажи, вот около 20, я точно не знаю. Около 20. А сколько пар обуви у тебя? А, это Катя рассказала. Тут тоже где-то. Тоже 15. От 15 до 20 я не считала. 4 ряда по 5, по 6 пар. От 15 до 20. На всякий случай. А скажи, пожалуйста, представление костюма, это у тебя как любимое соревнование было вообще вот на этом конкурсе? Или еще что-то будет? Вот это самое любимое. То есть это любимое твое соревнование будет, да? Репортер мама. Ты у нас очень красивая, ты победишь. Спасибо. Мы, по крайней мере, будем болеть. Все три дня будем болеть за тебя, и ты победишь.